Такого закладу, як станція швидкої допомоги, вже не існує віднедавна, а саме з 1 січня, це вже Ніжинське відділення екстреної медичної допомоги. Нікого не скоротили, нічого не забрали. Підпорядкували Чернігівському обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, пересадили з міського на обласний бюджет. Завдячуючи субвенції, заготовлено достатню кількість ампулованих медикаментів для надання екстреної допомоги в тій же таки достатній кількості і паливно-мастильні матеріали. А от чого вкрай бракує, так це лікарів з 90-х Служба не поповнилася жодним новоприбулим. От найбільша проблема в Нежині це проблема врачебних кадрів. Вот сьогодні у нас в Нєжині роботи на Нежин працює п'ять бригад. П'ять бригад із них. Бывают дни, что работают одни фельдшера, потому что врачей у нас почти нет. Врачей у нас осталось на скорой помощи из 19 составок, которые у нас должны быть, у нас осталось 5 лекарев. Поэтому в основном вызова обслуживают фельдшера. Мы считаем, что это неправильно. Мы считаем так. Но вот я была и главврачом с 99 -го года и раньше работала в бригаде. Значит, врачи к нам приходили в 81-м, 85-м году, 88-м. Вот с 90-х годов до сегодняшнего времени у нас нету ни одного нового лекаря. Ну, мы надеемся, что вот это вот реформирование, которое придет, значит, что нам дадут докторов, мы надеемся, что нам повысят зарплату, потому что доктор, который приходит на скорую помощь, он получает полторы тысячи. Я считаю, что эта зарплата для доктора ненормальная. Я так скажу, как оно есть. Она ненормальная. Доктор должен получать хотя бы, начинающий доктор должен получать, ну, хотя бы в два раза больше. Потому что жить на полторы тысячи, вы же сами понимаете. Дальше. И вопрос стоит у жилье. Значит, если пригласить сюда врача, понятно, что надо ему дать жилье. А с жильем у нас в городе тоже очень большие проблемы. Ну, будем надеяться, будем надеяться, что будут готовить врачей для скорой помощи, потому что у нас специальность называется медицина невидкладных станий. И мы лекарей медицины невидкладных станий. Поэтому мы будем надеяться, что таких будут докторов готовить, они будут приходить к нам, ну и будет, будут обслуживать наше население. Пока у нас вот такая вот ситуация с кадрами очень плохая, плачевная, можно сказать, ситуация. Великі реформи, великі надії. Окрім формування кадрового потенціалу, достойної заробітної плати і забезпеченості житлом. Від реформи чекають ще однієї суттєвої зміни створення належної матеріально-технічної бази. Автомобілі виготовлялись для перевезення вантажів. Потім їх переобладнали для перевезення хворих, але вони є незручними. Тож, поки медичний персонал користується такими автомобілями, цей же час вони мріють про нові, більш зручні як для самих хворих, так і для медичних працівників. Очільник уряду Микола Азаров запевнив, що вже цьогоріч буде виділено і направлено на місця тисячу одиниць сучасного спеціалізованого медичного транспорту. Ніжинські фахівці мають таки надію, що хоч одна одиниця з цієї тисячі втрапить і до нашого міста. Причому ми надіємося, що цей автомобіль буде стандартний. Ось такі автомобілі, які закупило в прошлом году Міністерство здравоохранения для пілотних проектів. Это автомобили с оборудованием, хорошим оборудованием. Это машины для того, чтобы больному было комфортно в машине, и чтобы медицинскому работнику тоже можно было там давать, надавать помощь. Понимаете, потому что те машины, которые сейчас у нас, это машины, они не приспособлены для того, чтобы перевозить нормально больных, тяжелых больных с инфарктом миокарда, с нарушением мозгового кровообращения. Они, в общем-то ну, обыкновенные грузовые автомобили, которые когда-то переоборудовали по скорую помощь. Тем более, что вот летом, у нас сейчас очень жарко летом, зимой очень холодно, в машинах то же самое, летом жарко, зимой холодно, и медицинскому работнику тоже неуютно, а тем более больных, больных, которые вот действительно нуждаются в перевозках. Поэтому мы надеемся, что будут машины, хорошие машины. Аби чітко виконувати функції екстреної допомоги, необхідно чотири складові: сучасні авто, ефективні ліки, висококваліфікований персонал, безперебійний зв'язок з усіма спецавтомобілями. У планах єдиний обласний диспетчерський пункт в місті Чернігові, який і буде приймати всі виклики населення, а потім буде переадресовувати їх до відділень екстреної служби. Нині ж виклики приймають ніжинські диспетчери. От тільки самі виклики розділені на екстрені та неекстрені. Значить, екстрені визови це сознання, судороги, внезапне розстройство дихання, остра боль в області серця, аритмії, рвота кровью, острая боль в животе, острые инфекционные заболевания, острые психические расстройства. Дальше. К экстренным относятся все виды травм. Сюда и переломы, вот это, что на улице там падает, где-то что-то случается, там раны, кто-то кого-то ударил. Это все считается экстренной вызова. Дальше. Роды и все, что связано с вагитностью. Это все экстренные вызова. Дальше. Перевозки по направлениям, врачей, или участковых, или семейных. То перевозка только тогда, когда надо сопровождение нашего сотрудника. Не так, что мы бесплатное такси. Вот лечили-лечили дома, потом написали направление и вызываем швыдку. Значит, только тогда, когда экстренный случай, когда что-то экстренное, мы приезжаем и такого больного перевозим. Дальше. Это экстренные вызова. Травмы, в общем, все вот это, что я сказала, это все экстренные вызова. Дальше. Не экстренные вызова. Неэкстренные вызыва это повышение температуры. Вот если у ребенка у взрослого повышение температуры, это считается уже вызов неэкстренный. Боль в горле, кашель, дальше повышение давления. Вот повышение давления сейчас тоже относится к неэкстренным вызовам. Дальше. Все хронические заболевания, те, которые лечатся у участкового врача или у семейного. Это и боли в пояснице, и боли в суставах. Ну, радикулиты, всевозможные артрозы, артризы, арт, артрозы, артриты, артр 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 это все относится к неэкстренным вызовам. Но это не значит, я хочу вот население сказать, что скорая помощь не приедет. Значит, скорая помощь сейчас, мы работаем в обыкновенном режиме. И наш диспетчер, даже если это не экстренный вызов, никому не отказывает. Если это ребенок, звонит мама, и у ребенка высокая температура с утра или в обед, или вечером, это же не значит, что мы не приедем. Мы можем приехать не в первую очередь только тогда, когда бригады заняты на экстренных вызовах. Но если есть бригады, которые на базе находятся и не задействованы на неэкстренные вызова, то мы, конечно, приедем. В общем-то, все, что было раньше, то сейчас мы точно так же работаем. Может быть, какие-то изменения будут дальше. Мы этого еще не знаем. Но пока мы работаем в том режиме, в котором мы, мы работали, и на давление ездим, и на температуру ездим, и на боли в животе ездим, и на, на все вызыва, где люди звонят по 103, у нас диспетчер никогда не отказывает. Постанова кабінету міністрів визначила час на прибуття бригади до пацієнта. В місті 10 хвилин в сільській місцевості 20. з урахуванням зимових доріг до цього терміну додали ще по 10 хвилин. Реформа стартувала в обласному бюджеті. 2013 передбачено майже 65 мільйонів гривень на систему екстреної медичної допомоги області. Цьогоріч збільшено і у чотири рази видатки на ліки.